Апноэ – это остановка дыхания от 10 секунд и более. За ночь возможно до 400 и более остановок дыхания. В этот момент человек не знает о том, что дыхание у него останавливается, и вообще не в курсе. Только окружающие об этом знают. В результате кислородного голодания и частых пробуждений, связанных с остановками дыхания, у человека возникает вилка, да, целых две проблемы, но большущих. Это инфаркты, инсульты, нарушение ритма, связанные с кислородным голоданием, и отсутствие восстановления в ночные часы, да, во время сна, и нарушение дневного поведения.